После того, как мы столкнулись с проблемой звукоизоляции вот в двух соседних номерах, хозяйка нам помогла и, как только выселились люди в тот же день, предоставила нам другой номер, чтобы мы могли спокойно спать, чтобы нас никто не беспокоил. Вот это номер. Здесь нет такой слышимости между номерами, потому что вот по этой стене слева в том номере и справа в нашем новом номере санузлы. Поэтому мы не знаем ничего, что делают соседи, кроме их действий в санузле. Но это не самое страшное, это происходит достаточно редко. Вот, и поэтому слышимости никакой, спим мы спокойно. Номер этот больше. Здесь площадь номера 20 квадратных метров. Такая же кровать, тумбы. Номер также с балконом. Комод, зеркало, диванчик, телевизор. Единственное, здесь телевизор меньшей диагонали, но мы его и не смотрим совсем. Но работает он прекрасно. Что. В общем-то, все равно. Такой же точно гардероб. Балкон. Балкон здесь побольше. Сейчас я санузел покажу. У него несколько другая конфигурация, и у него вместо вентилятора встроенного открывающееся окошечко. Привет всем, дорогие зрители. Вот душ. То же самое с горячей водой, проблем нет. Тоже точно так же работает вся сантехника хорошо. Все в порядке. Вот. Здесь еще на стене картина. Сейчас выйдем на балкон. Здесь только большое сдвоенное балконное окно. Сейчас я покажу. Поэтому здесь улица нас не видит и не слышит, только мы ее. Вот. Тот же вид на море и горы. Балкон побольше за счет того, что номер побольше. Такой же точно столик со стульчиками. Сушилочка немножко другой формы, но это не имеет никакого значения. Точно так же на ней прищепочки все есть. И вот наш вид. Горы со всех сторон. И впереди в конце школьной улицы море. Туда мы сейчас и поедем. Сегодня у нас последний день. Завтра мы уже отправляемся в обратный путь. Поскольку нам 2 дня в пути, получается, мы здесь всего 10 ночей. Черноморский дельфин. Ой, они уже слева от лодки. Я вижу. Что-нибудь сняла? Да-да.
3 там, по-моему. Сейчас что-то не вижу уже. Чуть-чуть сам А вот, вижу. Вынырнул правее только идет, что. правее. Только что вынырнул. Я 3 не вижу, я одного сейчас видела, еще одного до этого. Много. Ну, наверное. Во, плавничок. Я вижу их, вижу. У меня около лодки, мне кажется. Но они же с лодками часто играют. Вот тут большая лодка. Они прям вот 2 сейчас сразу плавника видела. Вон они. Ага. Ой, какие красивые. Их 3 там, наверное, да. Может 4 даже. Во. Красиво так они это делают. Очень изящно. Которые перед камерой ходят, сейчас вижу. Вот они все 3 сейчас прыгнули. Прям 3 плавничка, 2 рядышком, а 3 чуть сзади был. Они тут играют. Лодка есть. Дельфинов вижу, лодку вижу, да. Вот они. Ёлки-палки, он так близко от них вообще. А вот они отошли в сторону. Я вообще их не видел. Вот лодка идет, а они вот справа сейчас, вот они. Я вижу их. Ну не я вижу, камера видит. Трансфокация на полную. Ночная архипка. Пошли мы в океанариум, думали, что он рядом, а оказался он очень далеко. Не знаю, куда мы идем, но движемся. А вот наверху крест Архипу Осипову. Вечером он подсвечен. Ночные аллеи. И вот здесь Михайловский. Как он называется? Укрепление. Укрепление, да, Михайловские укрепления. Мы подумали, что это что-то такое, чтобы туда не залезали. Нет, это была восстановлена реконструкция укреплений русской армии во время Кавказской войны. И не длинная стена, и там пушки настоящие, старинные. Сейчас мы пройдем, эти пушки снимем. Вот пушка, которая защищала укрепление русских солдат. Вот еще одна. Вот еще одна пушка-защитница. Вот здесь мельница. Вот это музей хлеба и вина. Здесь можно сделать хлеб. Экскурсия такая есть. Подворье, да. Не работает. Наверное, оно по выходным вечером работает. Сделано красиво.